Я Чижова Людмила Анатольевна, приехала с Бахмута. Живу с мужем глухонемым. Жили мы в своем доме. Вот, дом у нас хороший, большой. А у меня в 2014 году умер один ребенок, внучка умерла. Вот, Потом второй третий ребенок как только началась война в 2014 году и сын один в больнице умер второй в больнице умер а внучку убили 6 лет. Це у нее был большой испух и у нее ну, сердце разорвалось Первое событие пришел сын ко мне и говорит мам ты слышала вот эти тревоги. Я говорю, я слышу, но я не пойму. Он говорит, это началась война, вот, и говорит, вам надо куда-то ховаться. А у нас в доме подвала не было. Мы ложились на пол, накрывались этими матрасами. Но это же глухонемой, он же то не слышит. А я ж ему объясняю, говорю, ложись, або уже где-то близко были взрывы у нас. У нас стекла посыпались, потом у нас была пристройка к дому, она сразу как-то перехилилась, вот такая щель была. Ну, короче, сейчас упала эта пристройка и потянула за собой крышу. И сын последний раз был там, он сейчас выехал в Днепропетровске и сказал, что дома нету. Прилетала к нам на кладбище. Там сейчас снаряд стоит, ну торчит. На почту прилетала. мы там получали гуманитарку, но не успели получить. Да, то что там всех пораскидало так, что все летели. Снаряд попал туда. А потом нам волонтеры привозили это продукты. Но мы упали как раз, мы не поняли, в чем дело. И волонтеры нас уже машины начали по домам раскидывать, и мы же бегом в подвал. И там я не видела дальше ничего. Вот, потом прилетала нам на, эту, на магазин. Это при нас было, когда мы были в магазине, там убила моего друга. Когда снаряд прилетел, друга убила прямо в эту яму. Возле магазина он упал, и такая яма оказалась. А там люди ходили, и того друга моего убила. Много-много погибло, много. А этот не поймет, начал кричать. А что я ему объясню? да, там были продукты, но не такие продукты, как раньше были. Уже ж подорожало все. Вот мы на почту ходили, пенсию получали. Ну, пенсия у него маленькая, 200. Вот. И, конечно, не хватало нам. Ну, покупали, что необходимое. А так выживали, кто что приносил. Люди то собирались, консервация, все-все, у кого что было мы стягивались это все. И ну, у нас дружная, дружная компания была. Вот на нашем ряду было 11 людей. И все, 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 у кого там у одного подвал сильно большой был. Вот. ну, там почти богатые жили у нас. Там саженцами занимались, а такие крутые, что нас не подпускали туда. Ну, А мы жили мы жили у соседки у моей зоя она сейчас ее дети забрали она сейчас полта вот и я с ней созваниваюсь она вот тоже рассказывает коррелю дома больше нету яру я знаю но этому я же не говорю бог что дома нету уже ничего не было не банкоматы не работали больницы не было яза своего друга хоронила вот он умер ни скорую, ни больница, ничего уже не работало. Мы его от себя похоронили и все. Ну, короче говоря, да, в мае месяц, это в марте было дело, что мы потом до, до соседки побежали в подвале, сидели там. Сидели в подвале, ну, недолго мы сидели. 5 -го, 3 -го мая пришел сын, собрал нам вещи. Говорит, это, мам, давайте вещи собирайте, и каждый я вас буду отправлять. Ну, я не поняла, это тоже не понял, в чем дело. Ну, собрал нам чемодан, вот, и мы посадил нам... Поехали мы в горы с полком Вот там мы сидели, ждали автобус. приехал большой Тарус волонтеры и нас забрали выезжали мы черезславск Сславянске людей еще подбирали 11 человек было такое что обстреливали ну как-то автобус уезжал. от этих обстрелов мы останавливались, а как раз менты были с нами, тоже в автобусе ехали. Вот, и мы сидели, ну, ждали, когда это все закончится. И мы, когда в Днепро приехали, и нас сразу спустили в метро туда, подземный ход, то, что летело две ракеты, ну, вот, одну сбили, а вторая взорвалась а там в Днепре. Это мы четко слышали. Даже этот услышал. Мы как раз спустились в подземный ход, и оно как бабахнет, как раз милиция всех толкнула, вот, и оно как бабахнет, что этот аж подскочил. Такой взрыв был, я никогда в жизни не слышала. И, все, и мы вот посидели, посидели, и нас волонтеры на поезд, и мы сюда приехали. 6 мая в поезде очень много людей было и животных много было да очень много животных кошек собак было но детей было я вам передать не могу много много было у нас одно место с ним было мы то сидели возле меня еще два ребенка сидела в Мама сидела напротив, а два малыша около меня сидели. И тоже, видно, откуда-то ехали. Ну, я не интересовалась, потому что я напуганная была. Нас угощали. Нам вот эти... Баркеты эти давали, ну, за... закрытые. Вот и гречка с мясом, и рис с мясом давали. И напитки давали нам, и чай. Да, печенье, яблоки нам давали. Нас хорошо в поезде кормили. Мне там было плохо вот давление было большое, мне врачи внимание, ну, укол делали, таблетки давали. У меня то есть квартира двухкомнатная, но я не знаю ничего за ту квартиру на пятом этаже. У моей подружки на девятый этаж прилетела ракета, прям в девятый этаж в ей квартиру. Да, а за свою я не знаю. Ну, в дом мы уже никак не возвратимся. Мы подали, мы подали же документы на квартиру, а тут не знаю. Еще не звонили, никто ничего. Сейчас временно снимаем домик. Тут.